Собака Бак. Собака немецкая овчарка. Это у нас стендовая собака, это собака ветеран. Она будет помогать молодому поколению проходить полосу препятствий. Вместо ящиков может быть любая ручная кладь, может быть автомобиль. То есть в данном случае это просто как макет, стенд. Собака обозначает пассивно, она при этом не гавкает. Моя подопечная собачка зовут Беста, ей три года. Работаем мы по поиску наркотических на веществ. Довольно недавно мы начали, около полугода работаем, заступаем на ЖД вокзалы, на автовокзалы. Было уже четыре изъятия за этот период времени. Начальникам было принято решение на полностью реконструкцию и строительство нового кинологического центра. Наш центр возник за несколько месяцев. Люди работали на субботу и воскресенье. Собак не заменила пока еще ни одна техника. Их обоняние ну, в миллион раз выше больше, чем у человека. Мы находимся на войне, и то большое количество оружия и боеприпасов которая здесь имеет место быть в незаконном обороте, не дает нам время расслабиться. И только с помощью вот этих многих наших друзей мы можем противостоять этой беде, которая пришла к нам в Украину. И... Вот уже как полтора месяца есть дополнительные не трудности, а заботы по уходу за малышами. Мама Вейси, роль отца выполняю я. Это кормление, это уход за ними, это игра с ними, как бы они уже познают мир активно, они играются друг с другом, они заигрывают уже к людям, которые к ним подходят, хотят общения, но ну, занимает все-таки это определенное время. И кормление, и приготовление пищи, даже закупка для них продуктов тоже может потратить это время. Смирно! По Украине!